Приветствую вас на своем канале Керманбай. И тема пойдет о Passat B3. Короче, свистит, гудит. Звук не в магнитоле, а в усилителе. Поставил я типа усилитель на задние овалы. И то есть вот сейчас, к примеру, вот включить, она, видите, работает как бы четко, когда звуку дашь. А когда звуку не даешь, не знаю, будет вам слышно или нет, есть такое жужжание такое. Такое ощущение, как будто здесь диск заставлен. Но диска здесь нету в данном мониторе. Ставятся только флешки. И еще один нюанс. Я сейчас заведу, и этот свист еще увеличится.